Я журналист. Я журналист. Я журналист. Я приехал сюда снимать. Во имя Иисуса. Да будет так. грехов. Исцеление. Освобождение. Разрушение проклятий это все придет в каждый дом, в каждую семью в Украине во имя Иисуса. Мы молим Тебя об этом, великий Господь. Яви свою славу, возьми свой голос сейчас. И всякое невежество, неверие, всякая глупость и безумие, атеизм, коммунизм, эти все проклятые вещи, пусть они будут и